Это такая романтика бандитского Петербурга, где любить друг друга – это просто не удушить друг друга. Где, возможно, у нас расходятся понятия о той самой романтике. Не букеты, фальшивые скрипки, фантики, твою крепкую шею не душат галстуки и рубашки. Я не мечу красной помадой чьи-то бокалы, чашки. Нам не дергают двери швейцары, не льют шабли. Мы на этой крыше вообще одни. Ты прикуриваешь от спички, их тушит дождь. Я не выживу, если ты не напишешь и не придешь. Я как-то грустная кукла из фарфора и белой глины. Где все эти девочки ищут силы? Чтобы быть такими красивыми, тонкими, звонкими, я робею под колокольными перезвонами. И пока их покоряют пионами, апельсинами, барами, я вожу рукой над твоими шрамами. У тебя нательные, у меня подкожные. Все признания такие неосторожные. Проезжает Волга, пахнет сыростью и клопами. Мы с тобой не выглядим, как в рекламе. Да и Питер не стал Венецией на чужой крови. И столицей тоже, но городом для любви. Где о чем угодно умеют красиво, матом. Где любить – это быть одиноким, но с кем-то рядом. Ты целуешь в макушку, пряча меня под кров. И вот это лучшее из моих стихов.